И поскольку наш концерт называется «Ничего, кроме любви», я хочу людям напомнить о любви словами апостола Павла. Вы все их знаете. И хочу, чтобы побольше людей вспоминало о любви. Я думаю, что мы немножко забыли о ней. Любовь долго терпит, милосердствует, любовь не завидует. Любовь не превозносится, не гордится, не бесчинствует, не ищет своего, не раздражается, не мыслит зла, не радуется неправде, а сорадуется истине. Все покрывает, всему верит, всего надеется, все переносит. Любовь никогда не перестает, хотя и пророчества прекратятся, и языки умолкнут, и знание упразднится. Помните, что нет ничего, кроме любви. Спасибо.